Около 21.30 поступил сигнал о том, что на улице Карла Липнита проспект Тенина совершено разбойное нападение, и у женщины отобрали мобильный телефон. Наш наряд направился на место совершения преступления, и буквально через минут пять получили новый сигнал о том, что на улице Маломарская, Потемкинская у мужчины отобрали мобильный телефон. И мы направились на маломорскую потемкинскую. Прибыв на место, к нам обратился мужчина и пояснил, что на него напал человек, угрожая предметом, похожим на пистолет, и отобрал у него мобильный телефон. Мы взяли человека на борт и приступили отрабатывать территорию. Приступив к отработке района, мы начали курсировать по ближайшим улицам и отрабатывать по приметам район. Где-то минут через 15 мы обратили внимание, что со двора дома номер 8 по улице Малой Москвы выходит человек, похожий по приметам. И заявитель, который сидел у нас в автомобиле, опознал этого человека. Когда мы вышли, значит, мы задержали данного человека, у которого Внутри кармане был обнаружен нож кустарного производства, а в кармане был пистолет системы Форд-17 без магазина. Человек был задержан, ему надели нарушенные браслеты, посадили в автомобиль и предоставили в центральный район.